Зал крематория был украшен цветами и свечами, создавая атмосферу скорби и уважения к усопшим. В воздухе витали тихие шепоты и сдержанные слезы, когда начиналось отпевание 4 православных усопших. Но вскоре в это печальное событие вмешалась похоронная процессия, ведущая гроб молодой женщины. Родственники, собравшиеся вокруг, выглядели странно. Их лица были напряжены, но не выражали привычной скорби. Вместо этого в их глазах читались тревога и нечто иное, что заставляло окружающих насторожиться. Внезапно одна из женщин, стоявшая в стороне, упала в обморок. «Она шевелится!» — закричала она, указывая на гроб. В комнате воцарилась паника, и вскоре начался процесс закручивания гробов и их отправки в печь. Мужчина, стоявший у гроба своей покойной супруги, с тревогой следил за происходящим. Он знал, что его жена не должна была покинуть этот мир, и подкупил рабочих, чтобы ускорить процесс кремации. Рабочие, не подозревая о том, что внутри одного из гробов находится живой человек, без лишних вопросов поменяли гробы местами. Тем временем, когда рабочие начали свою работу, они неожиданно обнаружили женщину, которая к их ужасу была жива. Она с трудом пришла в себя и рассказала свою историю. Ее муж ударил ее в ярости и оставил в коме. Она была уверена, что теперь у нее есть шанс на месть, и обратилась за помощью к рабочим. Женщина попросила их дать ей мобильный телефон, чтобы она могла осуществить свой план. Собравшись с духом, она подготовилась к мести. В это время ее муж, не подозревая о том, что его жена жива, пришел в крематорий, чтобы завершить все формальности. Однако вместо ожидаемого прощания он получил неожиданный сюрприз. Его жена, стоя перед ним, с гневом в глазах, была готова отомстить за все, что он с ней сделал. Ситуация быстро вышла из-под контроля. Вскоре на место происшествия прибыли правоохранительные органы, арестовав всех участников мужа, рабочих и даже тех, кто был причастен к этому странному делу. Следователи начали выяснять, какие темные дела проворачивались в крематории, и вскоре стало ясно, что это была не единственная история о предательстве и злоупотреблении. Света, сестра покойной, стояла у входа, наблюдая за арестом своего зятя. Она понимала, что даже самые близкие люди могут совершать жестокие предательства, и что иногда справедливость требует необычных путей. Эта история оставила глубокий след в ее сердце, напомнив о том, как важно быть внимательным к тем, кто рядом, и о том, что истинная сила может проявляться в самых неожиданных обстоятельствах. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.